Потом, потом засыпать, э, от чистого сердца, так сказать, построен аварии, вот, э, что люди, которые его строили, просто хотели выразить свои чувства, задавались какими-то. Ну, конечно, ничего, это все Центр города Припять Дворец культуры Энергетик Ресторан Группа обсуждается Будет разделение на две группы Одна пойдет просто по городу поснимать Другая пойдет Поснимать внутренние апартаменты Домов

Весна, все в цвету. Да, да, красиво вот это. Все красиво и ничего живого. Да. Только вот ветры дуют. Припять. здесь батареи уже повытаскивали, порезали на металлолом и сдали. Парадный подъезд номер 4. Ухода входа дерево выросло стройное. Сейчас уже не разрешает входить в подъезды. Опасно. Самая большая опасность это мох здесь. Зумер, зудит прямо. Дозиметр показывает единицу. Вот подъезд номер три. Приготовлена батарея для сдачи на металлом. Подъезд номер один. Проспект Ленина 16. Все заброшено. Ален Сава. Ай. И ты. Дубай, благодарю. Комби она? 0,93. Это не мобилка, это дозиметр. Вот он показывает в этой части 0,93 и поет нам песню. Мерси Ну, птицы некоторые есть. Птицы поют. Лизвазов шаунд. Вот этот мертвый город. Дом. Давай. Ah, а так, давайте. Это мы вышли. Я не знаю, что так грубо видит. Столовую. Вот, мы бачу нас приятно аппетита. Причем, То есть, на То есть, это не века. Это вот вы, Куколки, муколки Причем, куколки нет. Куколки тут, кстати, далеко не характерно для Припяти, в основном это постановочная съемка. заходить. 50 не будем, да? 50 да не, 50 оставим. Они, они за здоровье, да. Да, да конечно. Да. Это? Они, ну, это, эксперимент. Это всем К сожалению, утратили свою аутентичность. тут ничего не осталось, там записки моего на подоконнике. И даже взять... Эй, Эй, двухкомнатная квартира в центре города 3 5. вид на лес ой ой вот открытка осталась на память все увидели знаменитый лозунг становились в центре Припяти здоровье народу, богатство Украины. Весна пришла в Припять тоже. Оставленные вот. здания мы видим. Сейчас находимся по адресу Дружба народа 15А. Птицы есть, лягушки видели. Березы распускаются.